Всем привет, с вами Серега 5226, и сегодня мы будем строить камин. Способ построить камин есть несколько, я вам покажу только два, где нам понадобится. Из чего будем строить камин? Я буду строить давайте из кирпича. Для первого способа нам понадобится адский камень, кирпич, зажигалка, огнево. Так, строим камин. Так. В выкопанные ямы ставим адский камень, берем и поджигаем. Это первый вид камина. Второй способ камина. Для второго способа нам понадобится опять кирпичи, адский камень, потом лава. Лавы. Так. Камины можно строить любой высотой и шириной. Вниз ставим адский камень и заливаем лаву. Первый камин. Так. Первый камин. Второй камин. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал Серега 5226. Помните, чем больше лайков и подписчиков на моем канале, тем более полезных видео для вас. Пока.